Андрей. Думаю, Андрей. Ну надо ревность вызвать. Пошел, а не подухался ее духами. Она а это не слышит. Ай, Андрей, Андрей. Нормально. Вот, святая ведь с mm -hmm. <laughs> У меня вся лента забита. Все дякую друг другу. А, это ты в этот, в инстаграм что-то? Ну, в фейсбуке. я же в ютубе. Смотри, а, раз в неделю в этот заход. Я вечером в инстаграм, в этот заходы. Два раза еще и останется начинка. При здоровье. Сколько колобочек ложки? Надо сложить. А потом в стаканчик. Сейчас пиди, трошки, хай стоит, потом аж стаканчиком будем давать. И там один лишний. И что теперь, что уже делать? Что делать? В один лишний. А. У -а -а. нас сковородка. Да ну не, мы уже поставлю, то есть там ничего страшного поставлю, хай стоять уже просто готовы. Вот Сейчас хай чуть-чуть хоть минут сколько постоит. Хорошо подает. Хорошо, Может пролипнуть. Ну, я как надо его лучше. Стакан Учки сами большие. Вот. И варенье туда. Вот. Кого? Варенье. Начинки разные можно делать. Можно что хочешь. Отдвинуть надо. Так не хочется что. Первый ага. Не умничай. Не умничай. Да, вот совершенно верно. Больше. Да ну да, подожди, сейчас добавлю. Дай же При, пристреляться, да? Может, да. Можете сразу яйцом вот так смазать, все это потом накладывать и так сначала начинку не жалите, начинка ничего, чтобы было вкусно. хто любить творог, щоб чувствовался прямо те зерно зерно творога оце. Блендером не обов'язково пробивати, як хочете. Так я сейчас духовку плюс. Хто не хоче, борта можна одразу сразу робити, делать кружочками. Що кружочками? Ну щоб эти бортов не було, проспрыскайте ага. на всю. Можете тебе одну здоровую взять сделать. Уже ж ватрушка должна быть ватрушка. Не слухайте его. Да. сейчас вам тут порассказываю. Порассказываю. А я с улицы ушла, и солнце вышло. просто творог сделала и все. Не обязательно там. У нас а, просто шапунчики. есть цукаты, есть это, все есть. Детям нравится. Делайте так, чтобы нравилось вашим детям. И все. Крупинка упала. Вот тут? И тут она на Штурм, наверное, останется. Да, всем штук останется. Я готова. И желточком вот так вот обмазал. Аккуратненько. Здравствуйте. света что? Ну, подрумянится, красиво будет. Ты же смазываешь яйцо, чтобы красивая курочка была? Может и мак добавить у творог? Если б это маковую начинку можно. то лучше мак хрустеть будет. Вкусно тоже. Все что хочешь ты. На ваше усмотрение, на ваш вкус, как вы любите, так и рубить. Не обязательно так, как у моей нации. Так что Все, сейчас поставлю в духовочку. Эти уже успели шли, сейчас те, эти выйти, но быстро пекутся. А, те уже сюда на противень. Все. Вот красота. И потом где-то будь котлеты делать. Рычанык. Там, в ти хочете там еще посыпти. Ну я не буду делать уже ватрушки, так уже, щоб они були як надо. Так, хорошо все промазала. У меня тут два жовтка просто оставалось. Оно-то останется ну, ничего. так я этот молочь? творог и хотите смазать чуть-чуть я думаю не надо его я в это один только все мои хорошие сейчас греется духовочка и мы ставим потом уже спекутся я вам потом покажу уже Ай, ну, <laughs> спеклись вот ватрушки вот такие вот девочки получились О, от дивіться, дивиться этились патрушечки м'ягенькі-м'ягенькі, дивіться, бачите. Добре, яка Красота гляньте. М -м -м, дуже дуже пахнуто. М -м -м -м. Так що все, рецепт є, Рецепт в том, под, да? да, да в тому відео, под в описі під відео. девочки. Що утром було відео. А в другу, це перша часть. В другій частині я вам вже показую результат. <ріху> так що гляньте, красота, виходить, мякі мякі такі. Ну, це мой рецепт, а там дивіться самі. Хочете робіть, хочете не робіть. Зараз будемо з дітьми пить кофе. Чайок зелений це завалю. пробу. Пахне. Та пахне класно. Пахне. Прямо. Пахнет уже хорошо. То и стоит это хорошо, что ну вкусное. я сегодня пила утром. Вкусно так вообще. Их сама пила, да, так время кокру пить. Да, Чтоб не остыл, Быстро надо. Мало. На три чашки. Мало? Нормально. Похана для камеру. Та запах вишу, дайте яким я гусі. Так от. 13... Красиво, да? З цим сукатами так. 13 штук. Вийшло 12 ватрушок і один оночки пирожок. Зараз почекаю. Ну, а цей раствор вийшло? Так, да, і весь творог, тут 0,5 кг творога, весь пішло. Все, весь кабе там помити треба зараз і все. Все, так что я посчитала правильно, посчитала все верно. Ложкой не пробовала. Только не, только этот э, на сахар я там в описании тоже писала сахар, написала скока, и в скобках написала сахарную пудру. Тоже, давите на свой вкус. Так что вот так вот. Хочете добавляйте, хочете не добавляйте. Ну, конечно, сюда надо трошку творожок этот. Сладость я пусть добавлю, и все. Так, иди собирайся. Сейчас, иди, я уже сейчас не стояла, сам. Я вот чуть-чуть насыпали, насколько получилось. Разбукнули. Да, я вам ну, чуть-чуть, Андрей, ты кажу там. Нет, вот. не, ну я еще ж... видел, что. Я что будет, и... Ты. Сейчас хай, этот, сахар сами супить, сыплять, сколько им надо. Я туда не я Так что пока ложка стоять буду. А? Ложка, чтобы сказать. Yeah. <laughs> ну, сахара хватает. А. Сюда это сейчас. Чай я уже срубила. Палец пахнет. Дивись, Вика. Ну-ка, волну не поднимай, да. Сухи. Сахар сам супит. Угу. А лимоны поели? Угу. А я еще думаю, вообще почини. Ну, мама все ночью там витамины. Да, мам. Ну да. Чего не знала, что. Все поналивала? так ну, Аня добавку буду наливать. Я? А ценовый новый чай, да? Видите, и суток не прошло уже. Подожди, сколько Опа. По, скромному да ложечкой бери, ну, Та она же мокрая. мокрая. Так он сухую возьми. Ага. Я сейчас насыплю, а ты что скажешь, я не буду пить кофе? Ой, ой чай. <laughs> Сладкая лучше. Она будет раз пошутить, лимонки насыпать. Они похожи с сахаром. Вот <laughs> а то будет, да? а что это такое? Что чай такой, наверное? добрый. Ой, какая не добрая. Не добрая. Ну, собака бегает, можно дать <с гостить. Вкусно, мамуля. Ты расскажи, что с пальцем? Кошка покусала. Подрались с котом. И кто победил? Ну, Кот. Я пирожок хочу. Нельзя, перевозь. Горячий нельзя, тесто, тесто нас это не останавливало дома. Мама тики испекла, мы перешли mm. бегом корочку перетривала, yeah. побежали. Да. Мама, mm. мама, только в духовку положила, прохода хлеба нет. Мы mm. не И потом, потом скажешь, что у тебя не дожалю, что ты не забыла там хлеб замесить. Боже, как его вкусно. Сейчас уже эти серьги. Угу. А они не дали. Мне не надо, я Она не хочу. Золотые сережки надеваю завтра, да. Артист Я знаю, я старалась мама мамой. Ага. Она Нам раз, раскатывала, я верхушку украшала. Она два раза проходила дверь, заглядывала. Чтобы Аня ничего не да? Не, не, Аня же заглядывала. Так что девушки пробуйте. Мы советуем. Всем нравится. Угу. Потом не на котлеты буду лепить. На сахар хорошо. Да? Да. Мягкий. Пуль, пуль, пуль. Пуль, пуль, пуль. Так, Надо пропать пока твердые не стали. нет, не мягкие твердые. Я Мама. Да еще. что? И... Нельзя горячие есть. Да не, я Просто пирожочек. А что а это он одиночка? пирожочек получился. Румяненький. Тесто лишнее. красивый, да, какой -то? Mm. С творогом. Вот а у творог я оставался и это. А, и я решила этот. Не ватрушку уже пить, а с пирожочком из и с Так что на эту пропорцию теста начинки пол килограмма творога. Так. Пробуйте. Ніна теж тестує цю цей агрегат. Це вже що, вийшло. Мелко, так? Тому виписуйте це в темі, mm. я вам показувала. Є, звісно, побільше, є. Знаєте, тут, якщо ви заходите кно, е, кнопочку, можете на кнопочки на, да, нажати і все. Але я вирішила таку. Так. Ладно, нажужжать не будешь. Угу. Давай. Сейчас резко надо. <реш> дробит. Mm -hmm. Ну все, не тут сейчас будет. Все, все на котлеты робить. Mm. <кхм> а помнишь, как мы через терку стояли? <кхм> да, и плачешь. Там трошечки той цибули, больше отходов. А сейчас он оп. Yeah, okay. дай, дай, оп надо пись, Для отходов нет. Да и отходов вообще нема. Что вместе с отходами? Так, резко. Как-то знаешь, надо будет попробовать с морковкой. С морковкой? будет нормально. Морковка, если она твердейшая, Ну так. Да. Ну, все, Ніна потім вам покаже, що буде далі. Це Хоча це всі знають, як робити котлети, що для цього підтримали. Ми показуємо, як нас стелі проходить. Боже. Не плач. Мне цибульку жалко. Так, ну все, працюйте. Угу. Так, будем делать хричаники. Тут у нас речка, цибулька, фарш там, ну внизу, потом э, чеснок, соль, перчик и два яичка. Ну сейчас. Ну я в основном сейчас буду руками все уменьшить Если нужно, чтобы они не такими были вот, я не знаю, сейчас посмотрим по этот по структуре, какие они будут пакетки. Если они будут, ну, не очень такими, знаете, шок слепить. Добавлю, может, сухарей панировочных, а там все нормально будет, не буду добавлять Я тут уже и ложка У нас речка осталась. Решили туда. Купили фарш. Разморозился. И решили сделать. С помощью вот этой дробилки как раз эти. и эти. мне пришлось долго времени уделять цибулю. стрибаєш? А? Струбанець наш. Вот. Да, буду сейчас полировочные идти. Теперь добавлю трошки. Потому что, знаете, он не у нас. Так, название миксера можно. Девочка, девица, вот это вот. Это. Не обов'язково об цей міксер. Може, у вас лучше десь якийсь знайдеться, Не знаю, не обов'язково як у мене, правильно? Що, так. що ви зараз? Да. Так, галіться, що пахне все Пахне на всю кухню. Да? Все. Ну, попробовали, наверное, с полкилограмма, да? Ну. Все по одной взяли. Хорошие. А, я еще не брала. Да, она сейчас. Своя дорога, да, уже вот. А, ватрушки классные. Да, даже. Так что ужин у нас готов. Думали пирожку сделать, но все такие макароны решили. Ну, тоже... Это с... ясно. У нас одно. Или макароны, или картошка. Ваши, ну, Крупу, кашу подавали. никак не доставишь, если. Кашу? Угу. Ага. Гречаники готовы. Латрушки готовы. Ну, это ж это, мясный фарш? Что рыбный? Не-не-не, рыбный. А что, рыбный тоже пропал? Ну, мне нравится. Всі однокласник в котлетці. День у нас сьогодні такий, так? Да? День подяки. Дякую. Да? Ще раз дякую. Саме головне, в першу чергу треба подякувати нашим хлопчикам, нашим захисникам. Дякую Дівчаткам. вам, їхав. Дівчаткам, Дівчаткам да, обов'язково. Обов дякую наші хороші. Дай Боже вам здоров'ячка, всім благополуччя, плана здоров'я, бережіть себе, все буде добре. Дякую вам за те, що ми да, лягаємо спати, що ми отут так, що у нас ми в теплі, да. ну якось, не знаю, важко, важко. Вам важче, мільйон разів важче, як нам. Так, дякую вам, мої хороші. Ну все. Да, у нас сьогодні отак уже і вечір, і день закінчився, туди-сюди. і вот так от. Всем Я желаю здоровья, всем благополучия, мира добра и всем пока-пока. До -пока.